моем формировании большое значение имела жизнь семьи. У некоторых из нашего народа есть такое представление «азбар», когда во двор, в какой-то один двор приезжает много людей, много родственников. Этот азбар является центром притяжения родни. Вот наш азбар был таким. Я очень хорошо помню те песни, которые пели. Я помню, как нам, детям, настукивали на табуретки, а мы танцевали. И вот эти вот воспоминания, они очень важны. В Азбарга приезжали те люди, которые ездили в Крым и привозили из Крыма полынь, либо яблоки. И вот этот вот трепет, с которым Крымга барды, я да Крымнан кайтты, вот это вот отношение формировалось именно в семье, формировалось вот именно Азбарда. Эти песни, которые пели старшие родственницы, я их очень хорошо помню. Вот. И помню, что после них молчали. После них говорили, после них думали. И я честно скажу, даже не совсем и не всегда помню информацию, но я помню эмоцию. Вот. И эмоцию тоски по Крыму я это помню очень хорошо. Вот. И это было важно. Вот. Крымда это было почти волшебно. Я родилась в 1976 году в городе Советабад, Таджикистан. Я училась в городе, в котором родилась. Потом в 1986 году семья наша переехала на Кубань, в Тамань. И школу я закончила уже там, в Тамане. И очень хорошо помню 1987 год, один из таких знаковых событий, пеший поход из Тамани в Симферополь, который отошел от станицы буквально несколько километров, ее разогнали. Это я очень хорошо помню. Это одно из самых, наверное, первых моих таких внятных, условно-политических, социальных впечатлений. Поэтому для нас путь в Крым был 93-й год. 94-й год – это тяжелый год, холодные годы. Вот я сейчас вспоминаю, это на самом деле очень холодно. Были очень холодные морозные зимы. Студенческие годы прошли в 90-е годы, во второй их половине. Это период активного возвращения крымских татар в Крым. Это период активного формирования вот того крымского контекста, который мы имеем сейчас. Это когда крымские татары стали субъектом социальных, экономических, политических процессов. Поэтому, очевидно, это требовало исследования. Вот так, собственно, и сформировались научные интересы. Это межэтнические коммуникации и все, что с ними связано. Это формирование идентичности, формы межэтнической коммуникации. Сейчас это может быть какой-то этнический дискурс, например, те же нарративы, те же ценности, формирование ценностей и так далее. То есть все, что касается комплекса этничности, этнополитологических исследований. Когда нам выдавали дипломы, у нас в дипломах написано специалист-политолог, преподаватель социально-политических дисциплин. Я совершенно искренне это говорю. Я взяла свой диплом в руки, открыла, прочитала, вот так вот взяла его, вот так. И сказала, я никогда не пойду преподавать. И если это был июль, то в конце августа меня оставили на кафедре, тогда еще ассистентом кафедры. И вот с этого момента началась моя педагогическая деятельность. Я была уверена, что преподаватель из меня никакой. И вот уже с 1999 года, получается, 25 лет педагогической деятельности. И причем, я могу сказать больше, я ничего другого, кажется, не умею. Любое преподавание, мало того, что это двухсторонний процесс, еще один важный момент – это процесс обмена энергией. И есть такие группы, в которых чувствуешь, как будто у тебя крылья за спиной. На самом деле ощущение двух огромных крыльев, которые позволяют тебе получать колоссальное удовольствие от работы. И ты же не только ты говоришь. Процесс преподавания – это не это не монолог. Это на самом деле полилог, который предполагает множество мнений, обмен энергией, обмен мнениями. Очень много чему я учусь у своих студентов. Вот, и это на самом деле очень обогащает тебя мировоззренчески, обогащает тебя как личность.
меня 3 детей, 22 года дочь, закончила филологический факультет Крымского инженерно-педагогического университета имени Физиакубова, английский и немецкий, сейчас учится в магистратуре. Сын, первокурсник экономического факультета этого же университета, и 10-летний сын, вот младший, 14 года. Дети, на самом деле, тоже еще один твой опыт, еще одна твоя грань, которая позволяет тебе оценивать себя как личность, как мать. Вот. И здесь я уже понимаю, твой успех не твой личный успех, а успех твоих детей. И когда я слышу, ой, это мама Ильяса или мама Фериде, я понимаю, что из-за них я теряю свою субъектность. Вот. Но это на самом деле гордость. Потому что они оба тоже такие узнаваемые. И еще раз, это, с одной стороны, еще говорю, как бы так, твое личное «я», оно, казалось бы, должно страдать. Но нет, оно не страдает, а наоборот, ты понимаешь, что если они успешны, то это твой успех тоже. Поэтому женщина, когда говорит, да, она потеряла себя в детях, ничего подобного. Женский успех мерится успехом ее детей.